Лечим бруксизм, скрип зубами во сне. Такое странное заболевание. Понятно, что постоянное скрежетание зубов ребенка вызывает тревогу. Почему скрипит и что с этим делать? Вот два основных вопроса, которые мучают родителей. По совету окружающих они бросаются в аптеки, покупают глистогонные препараты, пичкают ими малыша, но скрип не исчезает. И не исчезнет. Это мнение сегодня считается заблуждением. К бруксизму, такое научное название, носит скрип зубами во сне, паразиты не имеют никакого отношения. С чем связан бруксизм, до конца пока не ясно. Врачи выделяют несколько основных вероятных причин. Неправильный прикус. Если у вашего ребенка нарушен прикус, то скорее всего он будет скрипеть зубами. В основном, этим страдают малыши 2-3 лет, так как в это время зубки верхней и нижней челюсти притираются друг к другу. Если приступы скрипения случаются часто и длятся подолгу, обязательно покажите малыша стоматологу. Нервное перенапряжение. Ваш малыш может скрипеть зубами во сне из-за обычного стресса. Если ребенок сильно возбудим, вечером его трудно успокоить, он легко раздражается, заходится плачем, это нарушение функционирования его нервной системы. Такие дети очень часто скрипят зубами не только ночью, но иногда и во время бодрствования. Родителям нужно проконсультироваться у невропатолога, если состояние малыша вызывает вопросы и тревогу. В любом случае поведение взрослых по отношению к такому ребенку должно быть ровным, ласковым и сдержанным. Обратите внимание на атмосферу в вашей семье, если вы сами разговариваете друг с другом на повышенных тонах, часто выясняете отношения в присутствии малыша, то он постоянно существует в стрессовой обстановке. А это отрицательно сказывается на его здоровье. Увеличенные миндалины. Причиной бруксизма могут стать увеличенные носоглоточные миндалины, аденоиды. Это заболевание очень распространено среди 3-7-летних детей, которые перенесли, например, корь, грипп, острые воспаления верхних дыхательных путей и так далее. Нарушение сна и наследственность. Специалисты-сомнологи, занимающиеся проблемами сна, считают, что возникновение бруксизма напрямую связано с нарушениями фаз сна. Они ставят этот недуг в один ряд с храпом, энуризом, сомнамбулизмом, лунатизмом. Можно попробовать давать ребенку на ночь настой валерианы или других успокаивающих трав. Лучше подстраховаться. Конечно, если ваш ребенок скрипнул зубами всего лишь пару раз за ночь, впадать в панику не следует. Просто понаблюдайте за ним, возможно, это просто единичный случай. Кстати, многие малыши любят поскрипеть, когда у них режутся зубы. Если же скрип зубами во сне повторяется достаточно часто и длится больше 10 секунд, нужно принимать меры. Если у вашего ребенка бруксизм, вне зависимости от причины возникновения, нужно обратиться к врачу. Игнорировать это нельзя. В первую очередь, из-за непосредственной угрозы зубам ребенка, а также из-за возможных отклонений в его здоровье. Если осмотр у врачей и специалистов, педиатра, невропатолога, стоматолога, не выявил каких-либо нарушений, волноваться не стоит. Как правило, в этом случае малыш перестанет скрипеть зубами сам, по мере взросления. Источник – здоровье Mail.ru. Благодарим вас за внимание.